С 1 по 23 стих. Все нашли? 교독하세요. Итак, начинаем. Змей был хитрее всех зверей полевых, которых создал Господь Бог. И сказал змей жене: подлинно ли, сказал Бог, не ешьте ни от какого дерева в раю. И сказала жена змею: плоды дерева мы можем есть. Только плодов с дерева, которое среди рая, сказал Бог, не ешьте их и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей жене: нет, не умрете. Но знает Бог, что в день, в который вы вкусите, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло. И увидела жена, что дерево хорошо для пищи, и что оно приятно для глаз, потому что дает знание. И взяла плодов его и ела, и дала также мужу своему, и он ел. И открылись глаза у них обоих, и узнали они, что ноги сшили смоковные листья и сделали себе опоясание. И услышали голос Господа Бога, ходящего в раю во время прохладного дня. И скрылся Адам и жена его от лица Господа Бога между деревьями рая. И воззвал Господь Бог к Адаму и сказал ему: где ты? Он сказал: голос его я услышал в раю и боялся, потому что я скрылся. И сказал Господь Бог: кто сказал тебе, что ты наг? Не ел ли ты от дерева, с которого я запретил тебе есть? Адам сказал: жена, которую я дала, она дала мне дерево, и я ел. И сказал Господь Бог жене: что это ты сделала? Жена сказала: змей обольстил меня, и я ела. И сказал Господь Бог змею: за то, что ты сделал это, проклятый пред всеми скотами, и пред всеми зверями полевыми. Ты будешь ходить в чреве твоем, и будешь есть прах во все дни жизни твоей. И вражду положу между тобой и между женой, между семенем твоим и между семенем ее. Оно будет поражать тебя в голову, а ты будешь жалить его в пяту. Жене сказал: умножай умножу скорбь твою, беременность твоей, болезни будешь рождать детей, и к мужу твоему лечение твое, и он будет господствовать над тобою. Адам уже сказал: за то, что ты не послушал голоса жены твоей, и ел от дерева, которым я заповедал тебе, сказав: не ешь от него, проклята земля за тебя, и со скорбью будешь питаться от него все дни жизни твоей. Теле волчицы растет на тебе, будешь питаться полевой травой. В поте лица твоего будешь есть хлеб, доколе не возвратишься в землю, из которой ты взят, ибо прах ты, и в прах возвратишься. И нарек Адам имя жене своей Евы, она стала матерью всех живущих. И сделал Господь Бог Адаму и жене его одежды кожаные и одел их. И сказал Господь Бог: вот Адам стал один из нас, и дай добро и зло. Ведь теперь, как бы не растер он руки своей, не взял также от дерева жизни, и не вкусил, и не стал жить вечно. Все вместе. И выслал его Господь Бог из сада Эдемского, чтобы возделать землю, с которой он взят. 아멘. 오늘 본문 말씀은 인류 역사상 제일 큰 문제되는 본문이 되겠습니다. Вот сегодня ключевое слово это в истории человечества самая большая проблема. 사단이 처음으로 출현해서 인류를 멸망시킨 본문입니다. Это ключевое слово, где говорится о том, что впервые появляется сатана, и он приводит к грехопадению человечества. 우리가 이제 본문을 읽으면서 무엇을 느끼냐면은 사단이라고 하는 그런 단어가 안 나옵니다. И вот читая слово, ключевое слово, мы что чувствуем? Что здесь не говорится о сатане. 사단이라고 하는 말이 나오지 않기 때문에 자칫 잘못하면 속기 쉽습니다. Слово сатана здесь не выходит, и поэтому если неправильно понять, то можно ошибиться. 그러나 요한계시록 12장 9절에 보면 옛뱀 곧 마귀라고 하는 그런 말이 나옵니다. Но если посмотреть книгу Откровения 12 главы 9 стих, там говорится, что там древний змей, он есть сатана. 이미 지난 시간에 말씀을 드린 대로 성경 66권이 다 중요합니다. И вот как я до этого говорил, 66 книг, все они важны. 모든 성경이 하나님 말씀이기 때문입니다. Потому что вся Библия является Словом Божьим. 성경 66권이 다 중요하지만 창세기가 중요한 이유가 있습니다. Все 66 книг Библии важны, но есть причина, почему книга Бытия очень важна. 창세기가 중요한 이유는 창세기에는 인간의 근본 문제가 밝혀져 있습니다. Почему важна книга Бытия? Потому что в книге Бытия выявляются основные проблемы человеческой жизни. 여러분은 문제를 알아야 그 문제에 대한 답을 찾을 거 아닙니까? Мы должны знать проблему, и тогда мы можем найти ответ на эту проблему. 근데 사람들은 문제가 뭔지를 모릅니다. Но люди не знают, в чем проблема. 문제를 모르기 때문에
이제 답을 다른 데서 찾으려고 합니다. И так как не знают проблемы, и поэтому ищут ответ в другом месте. 여러분 이 세상에는 훌륭한 사람들이 많습니다. В этом мире очень много выдающихся людей. 여러분 미국에만 해도 이제 대학이 5,000개가 넘습니다. Только в Америке свыше 5000 вузов. 여기 사할린만 해도 대학이 2개라는 얘기 들었습니다. На Сахалине вот два таких вуза, которые основательные. Да? 우리 한국에도 대학이 수백 개 됩니다. У нас тоже в Южной Корее несколько сот вузов. 그러니까 훌륭한 교수들이 많습니다. Очень много хороших преподавателей. 예, 도서관에 가면 많은 책들이 거기에 꽂혀 있습니다. И если мы пойдем в библиотеку, то там очень много различных хороших книг. 그런 어떤 학자도 어떤 책에서도 인간의 문제를 정확하게 말해주는 책과 사람이 없습니다. Но тем не менее нет ни одного человека и нет ни одной книги, которая бы точно и ясно говорила о проблемах человеческой жизни. 여러분 문제를 모르기 때문에 답도 못 줍니다. И так как не знают проблемы, поэтому не могут дать ответа. 많은 사람들이 교회를 왔다가 그저 교회를 떠납니다. Многие люди приходят в церковь, а потом уходят из церкви. 사실상 유럽 같은 데는 교회가 다 문을 닫습니다. На самом деле сейчас в Европе церкви закрываются. 여러분 미국도 마찬가지입니다. И в Америке то же самое происходит. 여러분 한국도 이제 교회가 점점 문을 닫기 시작합니다. И в Южной Корее сейчас церкви начинают закрывать двери. 여러분 교회가 부도나는 데가 많아요. Очень много где, значит, церкви, они просто приходят к этому банкротству, можно сказать. 엄청난 건물을 져가지고 그것을 유지하지 못함으로 인해서 그게 이제 막 넘어가는 경우가 많습니다. Построили большие здания и не могут содержать, и поэтому они передаются кому-то другому. 여러분 마태복음 16장에는 내가 이 반석 위에 내 교회를 세운다 그랬습니다. От Матфея 12 главе сказано, что я на сём камне поставлю церковь мою. 여러분 그리스도의 교회라면 어찌 교회가 문을 닫습니까? Если это церковь Христова, то как эта церковь может закрыть двери? 분명 하나님이 살아계셔서 역사하신다면 그럴 일이 있을 수가 없습니다. Если Бог действительно живой и Он действует, то такого не должно быть. 왜 많은 사람들이 교회 왔다가 그 엠마오로 돌아가는 제자들처럼 세상으로 갑니까? Но почему же многие люди приходят в церковь и потом идут в мир, как два ученика, которые шли в Емаус? 여러분 왜 교회에서 많은 사람들이 그저 방황하고 시험 들고 그럽니까? Почему же многие люди вот в церквах блуждают и, значит, впадают в искушение? 여러분 인생의 문제와 그 문제에 대한 해답을 찾지 못해서 그렇습니다. Потому что не нашли проблемы, не нашли пути разрешения этой проблемы. 저는요 고등학교 1학년 때부터 교회를 다녔습니다. Я ходил в церковь с первого класса, старших классов. 이제 시골 전도사님이 저를 전도했어요. Меня проповедовал проповедник в деревне. 저는 이제 전도를 받고 이제 교회 나가기 시작했습니다. Я принял это проповедание и пошел в церковь. 이제 그 전에는 어렸을 때는 그저 장난삼아 갔어요. А в детстве я ходил, ну просто так, ради баловства. 그저 교회 가면 여자도 있고 재밌어서 갔습니다. Ну в церковь, если поешь, там девочки есть, интересно было, поэтому ходил. 그런 일들이 많지요. Ну вот такого много бывает. 뭐 사리는 없습니다만 우리 한국에는 많습니다. Но на Сахалине этого нет, но в Корее этого много бывает. 저도 이제 이런 마음으로 교회를 왔습니다. Я тоже с таким сердцем пришел в церковь. 그래서 한참 이제 교회를 열심히 다녔습니다. Но некоторое время усердно ходил в церковь. 그런데 어느 날이었습니다. Но в один прекрасный день. 이제 교회 가서 이제 기도를 하게 되었습니다. Вот пошел в церковь и стал молиться. 하나님이 저에게 은혜를 주셨어요. Бог дал мне благодать. 하나님이 저에게 복음을 알게 하셨습니다. Бог дал мне познать благую весть. 예수님을 진심으로 내 마음에 영접하게 되었습니다. Я искренне принял Иисуса в свое сердце. 하나님은 저에게 회개하는 영을 부어주셨습니다. Бог дал мне духа покаяния. 얼마나 저는 거기서 통함이 오르는지 모릅니다. Вы не знаете, сколько я там навзрыд плакал. 하나님이 저에게 중생의 은혜를 주신 것입니다. Бог мне дал благодать возрождения. 그 이후로부터 모든 모임에만 가면 막 눈물이 나왔어요. И с этого момента, как только на собрание пойду, так у меня слезы лились. 예배 참여하기만 하면 막 눈물이 나왔습니다. Как только участвую на богослужении, у меня льются слезы. 뭐 주체할 수가 없었습니다. Невозможно было остановить. 그 옆에 있는 사람들이 막 묻습니다. И вот люди, окружающие меня, спрашивали: 이 집안에 뭔 일이 있냐? может быть, у вас что-то дома случилось? 누가 죽었냐? Кто-то, может, умер? 아니라고 그랬습니다. Я сказал: нет. 그냥 나도 모르게 자꾸만 눈물이 나왔어요. Я даже сам не знаю, почему слезы лились. 저는 이제 교회에서 기도하면서 하나님 앞에 소원을 했습니다. Я в церкви молился и высказал свои желания перед Богом.
하나님 나는 복음을 전하는 목사가 되겠습니다. Господь, я стану пастором, который будет проповедовать благую весть. 하나님 나를 복음 전하는 목사로 사용해 주세요 그랬습니다. Господь, используй меня, чтобы я был пастором, который проповедует благую весть. 저는 그 이후로 한 번도 교회 다니면서 시험 들어본 적이 없습니다. И после этого я, сколько ходил в церковь, ни разу не впал в искушение. 저는 한 번도 교회를 떠나본 적이 없습니다. Я еще ни разу не был такой, чтобы я пропустил церковь. 한 번도 제 마음속에 나 교회 다니지 말아야 되지 그런 마음을 먹은 적이 У 없습니다. меня ни разу в сердце такого не было, чтобы не надо ходить больше в церковь. 저는 목사가 되고 난 다음에 한 번도 목사 된 것을 후회한 적이 없습니다. Я после того, как стал пастором, ни разу еще не сожалел, что я стал пастором. 뭐 때문에 시험 듭니까? Из-за чего люди впадают в искушение? 뭐 때문에 교회를 떠납니까? Из-за чего уходят из церкви? 여러분 왜 떠납니까? Почему уходят из церкви? 답이 없어서 그래요. Потому что нет ответа. 인생의 근본 문제와 그 문제에 대한 유일한 해답 그리스도를 몰라서 그렇다니까. Это происходит из-за того, что они не знают, в чем проблема человеческой жизни и не знают единственный ответ Христа. 여러분 예수는 믿어도 되고 안 믿어도 되는 게 아니에요. Иисус это не тот, в кого можно верить, а можно не верить. 여러분 창세기 3장을 보면요 인생의 문제가 이거 보통 문제가 아니라고 하는 결론이 나옵니다. Если посмотрим Бытие 3 главы, то здесь выходит такой вывод, что проблемы человеческой жизни не простые проблемы. 여러분 인생은 간단한 게 아닙니다. Человеческая жизнь, она непростая. 여러분 오죽했으면 이제 석가모니가 이제 왕자로 태어나가지고 집 나왔겠어요? Ну почему же этот Будда, он родился принцем, и почему он ушел из дома? 여러분 오죽했으면 쇼펜하우어가 인간은 이 땅에 안 태어나는 게 낫다 그랬습니다. Ну почему же Шопенгауэр сказал, что человеку лучше не родиться на этой земле? 차라리 태어났으면 죽는 것이 낫다 그랬습니다. Он сказал, если родился, то лучше побыстрее умереть. 저는 그 말에 동감을 합니다. Я понимаю вот мотивы этих слов. 여러분의 인생은 간단한 게 아닙니다. Человеческая жизнь непростая. 여러분의 인생에 한 번 산다고 하는 것은 간단한 게 아니에요. Вот то, что мы один раз живем в этой жизни, это непростое дело. 여러분 왜 인생에게 이토록 저주가 닥치고 재앙이 닥칩니까? Но почему же человеку приходит бедствие и страдания и проклятие? 왜 인생에게 이토록 엄청난 고통이 옵니까? Почему такие страдания приходят в человеческую жизнь? 여러분 문제 없습니까? Может быть, у вас нет проблем? 여러분은 고통 없습니까? Может, у вас нет страданий? 여러분 지금 때가 어떤 때입니까? Сейчас какое время? 여러분 이 시대를 알아야 됩니다. Вы должны знать эту эпоху. 여러분 예수님께서도 이 시대를 알라 그랬습니다. И Иисус сказал, что надо, чтобы знали эту эпоху. 여러분 지금 이 시대는 자다 깰다 그랬습니다. Сейчас это время, когда вот если вы дремали, надо проснуться. 여러분 지금 이 마지막 시대는 말세지만으로서 이제는 재앙과 저주가 막 닥칩니다. Вот это последние времена, и поэтому сейчас постоянно приходит, значит, проклятие и бедствие. 여러분 전 세계적으로 막 재앙이 닥치잖아요. Ведь по всему миру сейчас идут бедствия. 막 지진이 터지잖아요. Ведь землетрясения происходят. 막 해일로 막 쓸어버리잖아요. Ведь просто вот все разваливается. 여러분 지난해 동남아시아의 쓰나미 해일로 인해서 엄청난 많은 사람들이 재앙을 입었잖아요. Ведь в прошлом году в Юго-Восточной Азии из-за цунами многие люди умерли же. 여러분 이게 간단한 얘기가 아닙니다. Это не простые слова. 여러분 마태복음 24장 난리와 난리 이제 전쟁의 소식을 들을 거라 그랬습니다. А в Матфея 24 главе сказано, что будут глады, моры, землетрясения и слухи о войнах. 여러분 저 그리스도가 막 나타나서 내가 그리스도라고 막 이렇게 주장할 거라고 말씀했습니다. Там написано, что появятся лжехристы и будут говорить, что я Христос. 여러분 디모데후서 3장에 보면 이 마지막 때에 고통하는 때가 이를 것이라 그랬습니다. 2 Тимофея 3 главе написано, что последние времена будут тяжкие, страдания будут. 여러분 무슨 고통입니까? Какие страдания будут? 여러분 무슨 고통이라고 생각하십니까? Как вы думаете, о каких страданиях говорится? 여러분 진짜 영적인 고통을 당해보셨어요? Вы действительно испытывали духовные страдания? 여러분 육신의 고통도 이게 보통 고통이 아니거든요. Конечно, и плотские страдания, не простые страдания. 저는요 암으로 이렇게 이제 사형 선고를 받고 마지막에 임종하는 많은 사람들을 봤습니다. Я увидел очень много людей, которые вот заболели раком и в конце признаются об этом. 여러분 육신의 고통도 보통 고통이 아니잖아요. Значит, плотские страдания, они тоже не простые страдания. 여러분 영적인 고통은요 더 큽니다. Но духовные страдания, они еще больше. 여러분 가운데 그저 영적으로 시달려 본 사람이 있지요. Среди вас же есть такие, которые духовно страдали. 어제 우리 집사님이 간증을 잠깐 하셨어요. Вот вчера диакон немножко он свидетельствовал о себе. 그 영적인 고통을 안 당해본 사람은 모르거든요. Тот, кто не испытал вот этих духовных страданий, он не знает этого. 여러분 마귀가 막 짓누를 때 그 오는 고통은요 말로 다 할 수가 없습니다. Когда сатана просто давит на человека, приходят такие страдания, о которых невозможно передать словами. 제가 아는 어떤
무당이 있었습니다. Была одна шаманка, которую я знаю. 그 무당의 어머니고 또 무당이었습니다. И ее мама тоже была шаманкой. 그 어머니가 무당 노릇하다가 마지막에 이제 세상을 떠났습니다. И вот она занималась, значит, шаманизмом и ушла из этой жизни, мама. 이제 자녀들이 어떤 생각을 가졌느냐면은 우리 어머니가 그저 일평생 동안 이렇게 이제 무당 노릇했으니까 아마 그 신이 우리 어머니를 살려줄 것이다 이렇게 기대를 했습니다. И что дети думали? Так как наша мама всю жизнь занималась шаманизмом, и поэтому вот этот дух, который на ней, он оживит ее. 그래서 그 어머니를 안방에 모셔놨어요. 장례를 치르지 않고. И они вот не стали, значит, ее хоронить, они значит, во внутренней комнате оставили ее. 그 우리 어머니가 일평생 섬겼던 그 귀신이 우리 어머니를 살려줄 것이다. 이런 기대를 가지고 기다렸습니다. Они ожидали, надеялись, что вот этот дух, который постоянно она молилась, значит, он спасет ее, он оживит ее. 아무리 기다려도 살질 않아요. Сколько бы ни ждали, мама не оживала. 며칠 되니까 막 냄새가 납니다. И прошло несколько дней, запах стал раздаваться. 그래서 이제 장례를 치렀어요. И они все-таки похоронили ее. 근데 문제는요, 그 어머니를 통해서 역사하던 귀신이 따라게 온 거예요. Но проблема в том, что вот этот бес, который действовал на маму, он теперь стал действовать в этой семье. 이게 이제 대물림입니다. Вот это духовное наследие. 그래서 그 신을 안 받으려고 막 몸부림을 칩니다. И вот, чтобы не принять этого духа, прилагали все усилия. 안 받겠다고 거부를 합니다. Вот просто отрицают, отвергают, что не хотят принять. 이게 거부를 하니까 막 목질러 죽이려고 합니다. И когда стали отвергать, просто он стал душить, убивать. 막 이제 거부를 하면서 막 끓는 물을 마십니다. И вот она, значит, стала отвергать это и стала даже горячую, кипящую воду пить. 여러분 생각해보세요. 끓는 물을 마시면 속이 어떻게 되겠어요? Вот вы представьте себе, если кипящую воду выпить, что будет? 근데도 귀신이 안 죽어. Но этот бес все равно не умирал. 여러분 귀신은요 끓는 물을 부른다고 죽는 게 아니에요. Бесы это не такие существа, чтобы когда мы кипяток будем пить, из-за этого умрут. 막 차가 오는데도 막 대듭니다. 자살하려고. И вот машина ехала, она для того, чтобы покончить жизнь самоубийством, она бросала под машину. 그래도 죽어지질 않아요. И все равно не может умереть. 얼마나 여러분 고통을 당하겠어요. Насколько она страдала, как вы думаете? 말로 다 할 수 없는 고통을 막 당한 겁니다. Такие страдания она испытала, которые невозможно передать словами. 근데 이 사람이 이제 어떤 사람을 소식을 듣고 이제 교회 가면 산다 그랬어요. Но вот она через какого-то человека услышала, что если в церковь пойдешь, то оживешь, выживешь. 이 사람이요 그렇게 고통을 당하다가 이제 교회 가서 예수 그리스도 그분에 대한 복음의 소식을 듣고 예수님을 영접하면서 거기서 해방된 거예요. И вот она настолько настрадалась и пришла в церковь, и она там услышала благую весть об Иисусе Христе, и приняла Иисуса Христа, и она получила освобождение. 여러분 세상에 이런 사람 너무 많습니다. В мире очень много таких людей. 여러분 한두 사람이 아닙니다. Ни один и не два. 영적으로 고통당하지 않아 본 사람은 영적으로 고통당하는 사람의 심정을 몰라요. Тот, который не испытывал духовного давления, духовных страданий, он не поймет сердце того человека, который духовно страдает. 이게요 하나님 떠나서 죄 가운데 사단에 묶여서 살아가는 인생의 실존입니다. Это вот реальное состояние человека, который покинул Бога и теперь живет во грехах и находится под властью сатаны. 모든 인간은 이렇게 산다니까. Все люди живут вот так. 여러분 미국 사람도 이렇게 산다니까. И американцы живут так. 여러분 잘 산다고 하는 일본 사람도 그렇게 살아요. И японцы, о которых говорят, что они хорошо живут, они точно так же 한국 живут. 사람도 그렇게 살아요. И южнокорейцы точно так же живут. 여러분도 마찬가지입니다. И вы тоже так же живете. 여러분 러시아도 И в 마찬가지입니다. России одинаково. 여러분 인생의 문제를 아십니까? Знаете ли вы проблему человеческой жизни? 문제가 뭐라고 생각하십니까? Как вы думаете, что является 여러분 проблемой? 성경은 인간의 문제를 뭐라고 밝힙니까? А как Библия говорит о проблемах человеческой жизни? 창세기 3장에서 밝힌다니까. Здесь в Бытие 3 главе рассказывается. 여러분 인간이 하나님의 말씀 생명 언약을 지키면서 하나님과 함께 인도를 받고 살아야 됩니다. Человек, он сотворен по образу и подобию Божьему, он должен жить вместе с Богом, получая водительство Божие. 근데 인류의 시조인 하와 아담이 생명 언약을 어긴 겁니다. Но родоначальники всего человечества, Адам и Ева, они нарушили завет. 하나님 떠난 겁니다. Они покинули Бога. 하나님 떠난 게 원죄입니다. И вот то, что они покинули Бога, это называется 여러분 первородство. 하나님 떠나서 사단에게 완전히 잡힌 И 겁니다. они ушли от Бога и совершенно были уловлены сатаной. 그러면서 인간은요 사단에게 이렇게 이제 조종을 받고 이제 사단의 종로로 타는 거예요. И теперь человек, он, значит, управляем сатаною, он стал рабом сатаны. 여러분 이게 운명입니다. 운명. Это называется судьбою. 이게 팔자요. Это рок. 인간은요 절대로 여기서 못 빠져나옵니다. Человек никак не может выйти из этого. 왕도 못 빠져나와요. И царь не может выйти из этого. 재벌도 못 빠져나와요. И богатый человек не может выйти. 여러분 학자도 못 И 빠져나옵니다. ученый не может выйти из этого. 여러분
성인도 못 빠져나와요. И вот тот, который, допустим, какой-то святой человек, тоже не может выйти. 예, 석가님도 못 빠져나와요. И Будда не может из этого выйти. 공자도 못 И 빠져나와요. Конфуций не может выйти. 아무도 빠져나올 수 없습니다. Никто не может из этого выйти. 거기에서 해방되는 길이 있어요. Есть путь освобождения из этого. 거기에서 구원받는 유일한 길이 Есть 있다. единственный путь спасения от этого. 여인의 후손 메시아 그리스도입니다. Это семя жены, Мессия Христос. Аминь. 여러분 그리스도가 답입니다. Христос это ответ. 그래서 성경 창세기 3장 문제를 모르면 답도 모릅니다. Если мы не знаем проблем бытия 3 главы, то мы и не знаем ответа. 여러분 성경 66권을 이제 바로 깨달을 수도 없습니다. И тогда мы правильно не можем понять 66 книг Библии. 여러분 신학계도 소용없습니다. И даже если мы будем учиться в семинаре, толку не будет. 신학 박사라고 소용이 없습니다. Если даже вы будете профессором, доктором богословия, все равно вы не поймете. 저는 신학을 했어요. Я закончил семинарию. 그래서 신학을 해서도 이 부분에 대해서는 정확한 답을 몰랐습니다. Но хотя я закончил семинарию, я об этом точного ответа не имел. 저는요 인생의 문제와 그 문제에 대한 해답을 얻었습니다. Но я нашел проблемы человеческой жизни и путь разрешения этих проблем. 여러분 창세기 3장 사건은요 처음부터 끝까지 이 문제가 그대로 이어집니다. Проблема бытия 3 главы от начала до конца и сегодня передается. 여러분 창세기 3장 사건은 그때 국한된 사건이 아니에요. Проблема бытия 3 главы это не то, что тогда только произошло. 여러분 창세기 3장 사건이 그대로 지금까지 쭉 이어집니다. Происшествия бытия 3 главы и сегодня также продолжаются. 그 문제가 오늘날 우리의 문제예요. И сегодня, почему эти проблемы приходят? 여러분 이 땅의 문제입니다. Это проблема этой земли. 문화는 다 다릅니다. Культура, конечно, у всех разная. 여러분 한국 문화, 러시아 문화가 많이 다르죠. Ведь много отличий от российской культуры от южнокорейской. 여러분 시간이 지나면서 많은 것이 막 발전합니다. Проходит время и многое изменяется. 여러분 날이 갈수록 문화도 발전하고 과학도 발전하고 그저 모든 것이 발전합니다. Чем больше проходит время, тем больше происходит развитие и культуры, и науки, и всего. 그러나 인간의 문제는요 옛날이나 지금에 똑같습니다. Но проблема человеческой жизни, что раньше, что сегодня одни и те же. 여러분 인간의 고통은 똑같습니다. Человеческие страдания одинаковые. 오히려요 고통은 더 커요. Наоборот, даже страдания увеличиваются. 그래서 처음부터 끝까지 И поэтому от начала до конца, 처음부터 끝까지 이 문제는 동일합니다. и поэтому от начала до конца эта проблема одинаковая. 여러분 처음부터 끝까지 인간의 문제는 바로 창세기 3장 1절부터 21절까지의 문제입니다. От начала и до конца проблема человеческой жизни это проблема бытия 3 главы с 1 по 21 стихи. 우리는요 사단의 이제 존재와 그 본질을 바로 깨달으셔야 됩니다. Мы должны хорошо понять о существовании сатаны и о его сущности. 여러분 사단은요 이미 창세기 3장 이전에 있었습니다. Сатана уже был в Бытие 3 главе во 2 стихе. 여러분 창세기 3장 이전에 있었다니까. И был до еще проблемы, значит, Бытия 3 главы. 여러분 창세기 До, то есть, извините. 1장 2절에 보면 흑암과 혼돈과 공허가 있었다 그랬습니다. Бытие 1 глава 2 стих там написано, там были тьма, хаос и бездна. 요한계시록 12장 1절부터 9절에 보면 옛뱀 곧 마귀라고 그랬습니다. Откровение 12 глава с 1 по 9 стихи там говорится о том, что древний змей, дьявол и сатана. 여러분 창세기 3장 사건 때 그때 이제 사단이 생겨난 게 아니에요. Сатана появился не тогда, когда произошло событие Бытия 3 главы. 그 이전에 있었습니다. Еще раньше этого был. 창조 이전에 있었습니다. До сотворения был. 사단은요 지금 말씀드린 대로 대적자라는 뜻입니다. Сатана, и он еще есть такое название у него, противник. 하나님을 대적하는 자입니다. То есть он тот, который противится Богу. 그리스도를 대적하는 자입니다. Он тот, который противится Христу. 성령을 대적하는 자예요. Тот, который противится Святому Духу. 여러분 마태복음 4장에 보면요 감히 예수님을 시험한 자가 사단입니다. От Матфея 4 главе сатана искушал даже Иисуса. 교회를 대적합니다. Он противодействует церкви. 여러분 인간을 대적하는 존재가 사단입니다. Существо, которое противится человеку, это сатана. 여러분 이 대적자라는 그 용어는요 군사 용어입니다. 군사 용어. И значит он противник, и в то же время он как... 이 말은 이 사단은 우리의 적입니다.
То есть сатана это наш враг. 사단은요 우리의 원수입니다. Враг он наш. 이제 우리의 원수는요 사람이 아닙니다. Но наши противники теперь, наши враги теперь уже не люди. 여러분 우리의 원수는 사단이에요. Наш враг теперь сатана. 그러므로 여러분 절대로 사람하고 원수 맺으면 안 됩니다. И тогда мы, значит, ни в коем случае не должны иметь врагов среди людей. 예수님은 너희 원수를 사랑하라 그랬습니다. Иисус сказал, возлюби врага своего. 왜 그러냐면은 우리 인간은 우리의 적이 아니에요. Почему? Потому что люди не являются нашими врагами. 여러분 우리의 싸움은 혈과 육에 대한 것이 아니라 그랬습니다. Наша брань не против крови и плоти. 우리의 싸움은 영적인 싸움입니다. Наша брань, духовная брань. 그러나 요한복음 8장 44절에 보면 너희 아비 마귀라 그랬습니다. Но от Иоанна 8:44 написано, что ваш отец дьявол. 너희 아비 마귀라는 얘기는 모든 불신자는 마귀가 아비입니다. Что это означает? У всех неверующих отец это дьявол. 애비기 때문에 애비 말을 잘 들어야 돼요. И так как он отец их, они должны хорошо его слушаться. 애비기 때문에 존경해야 돼요. Так как это отец, они должны его почитать. 그래서 막 숭배하잖아요. И поэтому люди поклоняются дьяволу. 우리 한국에는 사단 얘기하면 싫어하는 그런 교회가 있습니다. В Южной Корее есть такие церкви, которые, как начинаешь говорить о сатане, они не любят этого. 누구 편인지 모르겠어요. Не знаю, на чьей они стороне находятся. 여러분 어찌해서 사단 얘기를 하면 싫어합니까? Ну почему же, когда говорят о сатане, они не любят? 여러분 도적놈한테는 도적놈이라 그러잖아요. Вот на вора надо говорить, что он вор. 여러분 도적은 분명 도적이잖아요. Ведь вор, он точно есть вор. 여러분 사단은 도적놈이거든요. А сатана это вор. 사단은 나쁜 놈이거든요. Сатана это плохой. 그러면 나쁜 놈이면 나쁜 놈이지. Если он плохой, значит надо говорить, что он плохой. 어째서 사단 얘기하면 싫어합니까? Но почему же кто-то не любит, когда говорят о сатане? 저희도요 처음 우리 말씀 운동하면서 많은 사람들이 사단 얘기 하지 말라 그랬어요. И вот когда я начал только это движение слова, многие люди прихожане говорили, чтобы я не говорил о сатане. 사단 얘기하면 자꾸만 귀를 막아요. Как только о сатане говоришь, они уши закрывали. 못 들어요. Не могут слышать. 그래서 되도록이면 사단 얘기 좀 듣게 하라 그랬습니다. И мне они попросили, чтобы, если возможно, поменьше говорить о сатане. 저는 잠깐만 했습니다. А я постоянно говорил. 사단 잡으려고 잠깐만 했습니다. Я постоянно говорил о сатане. 지금은 사단 얘기해도 아무것도 안 합니다. А сейчас уже сколько не говорят о сатане, они ничего не говорят. 여러분 예수 믿는 사람에게는요 사단이 대적자요. Для верующего Иисуса сатана это противник. 우리의 원수요. Это наш враг. 그러나 불신자는 아비요. Для неверующего он отец. 그렇기 때문에 사단을 숭배하는 거예요. И поэтому они поклоняются сатане. 그러니까 무상을 숭배하는 거예요. То есть занимаются идолопоклонством. 그러니까 점치고 굿하고 고사 지내는 거예요. Поэтому они гадают, значит, проводят шаманские обряды и жертвы приносят. 여러분 지금 말씀드린 대로 우리에게는 원수입니다. Как я сейчас говорил, он для нас является врагом. 여러분 우리에게는 도적놈입니다. Для нас он является вором. 도적놈이 도적놈. Вор просто, мошенник. 누구라고? Кто? 도적놈. 한번 따라봐. 도적놈 해보세요. Ну попробуй пока сказать 도적놈. 여러분 요한복음 10장 10절 한번 찾아보세요. От Иоанна 10:10 посмотрим. 요한복음 10장 10절. От Иоанна 10:10. Страница 114 Новый Завет. 다 같이 114. 도적이 오는 것은 도적질하고 죽이고 멸망시키려는 것뿐이요. Все вместе. Вор приходит только для того, чтобы украсть, убить и погубить. Я пришел. Все. Первый половина. 내가 온 것은 양으로 생명을 얻게 하고 더 풍성히 얻게 하려 하는 것이라 그랬습니다. Я пришел для того, чтобы имели жизнь и имели с избытком. 여러분 도적놈이 왜 옵니까? Для чего приходит вор? 여러분 도적놈이 어떻게 들어옵니까? Как вор входит? 여러분 도적놈이 문 두드리면서 문 열어달라고 합니까? Что вор приходит так, он стучится и говорит, откройте мне двери. 여러분 도적놈은요 문 부시고 들어옵니다. Вор приходит, вот, сломав дверь. 그러면 도적놈이 들어와서 금덩어리 놓고 가요? И что вор приходит, он что, золото оставляет у входа? 여러분 도적놈은요 그런 법이 없습니다. Нет такого закона. 문 타고 들어오는 거예요. Он вот, значит, взломав дверь. 여러분 문
부시고 들어와가지고 죽이고 막 멸망시키고 파괴시키고 그리고 가장 귀중한 것을 뺏어가요. Взломав дверь, он входит, значит, убивает, крадет там и самое ценное забирает. 이게 마귀입니다. Это дьявол. 여러분이 이 마귀가 이 지구에 침투해가지고 우리 인간을 멸망시키고 우리 인간에게 질병을 가져다주고 저주를 가져다준 겁니다. Вот сатана, он просто захватил эту землю, и человек приводит к погибели, он приносит проклятие и бедствие. 여러분 이걸 똑바로 알아야 된다. Вы должны точно знать это. 정신 차리고 우리의 대적 이 원수 사단 알아야 된다니까. Нужно прийти в себя и знать своего противника, сатану. 오늘 제가 대학 가는데 어떤 학생이 그런 질문을 했어요. Вот сегодня мы были в ВУЗе, в институте, и один студент задал вопрос. 다른 종교하고 기독교하고 다른 점이 뭐냐? А в чем разница христианства от других религий? 여러분 다른 점이 뭡니까? Вот в чем разница? 여러분 모든 종교하고 우리 기독교하고 다른 점이 뭐예요? Вот в чем разница между многими религиями и нашим христианством? 여러분 석가 공자 예수님하고 다른 점이 뭡니까? В чем отличие, значит, Будды и Конфуция от Иисуса? 왜 우리는 예수님만 길이라고 말합니까? Почему мы говорим, что только Иисус является путем? 왜 우리가 예수님 믿어야 돼요? Почему нам нужно верить в Иисуса? 왜 우리가 생명 걸고 복음 전해야 돼요? Почему мы, полагая жизнь, должны проповедовать благую весть? 여러분 석가 공자 마호메트는 훌륭한 사람이지만은 훌륭한 사람일 뿐이요. Конечно, Будда и Конфуция, они выдающиеся люди, но на этом заканчивается. 아무리 훌륭해도 훌륭한 인간은 사단을 못 이깁니다. Какой бы выдающийся человек не был, но сатану он не может победить. 사단을 이길 자는 아무도 없습니다. Нет ни одного человека, который может победить сатану. 여러분 사단을 이길 자는 하나님밖에 없습니다. Сатану может победить только Бог. 하나님 대신 예수님이 이 땅에 오신 것은 마귀의 일을 멸하려고 오신 거예요. Бог, Иисус, который является Богом, Он пришел на эту землю, чтобы разрушить дела дьявола. 여러분 인간의 죄는 죄인인 인간이 해결할 수가 없습니다. Грешный человек не может разрешить проблему грешного человека. 여러분 죄 없으신 하나님이 인간의 몸을 입고 이 땅에 오셔서 십자가상에서 대속물이 되신 것입니다. Безгрешный Бог пришел на эту землю в человеческом облике, и Он стал заместительной жертвой вместо нас. 그러므로 오늘 여러분이요 정신 똑바로 차리고 우리의 대적을 알아야 됩니다. И поэтому мы должны прийти в себя и хорошо знать своего врага. 우리의 문제를 알아야 됩니다. Мы должны знать наши проблемы. 이 문제를 알고 그 문제에 대한 답을 얻어야 됩니다. Мы должны знать наши проблемы и должны получить ответ на разрешение 그래서 этих проблем. 답을 머리로만 알면 안 돼요. Мы не должны этот ответ знать просто знаниями. 여러분 도적놈은요 문 타고 들어옵니다. Вор приходит, вот сломав дверь. 도적놈은요 여러분 집에 막 타고 들어오는 거예요. Вор просто входит в ваше жилище. 여러분 생각을 타고 들어옵니다. Он входит через ваши мысли. 그래서 여러분 집안을 깨버립니다. И он разрушает ваши дома. 가정을 파괴시키는 거예요. Он разрушает семьи. 가정을 깹니다. Он ломает семьи. 여러분 정신병을 줍니다. Он дает психические болезни. 저주를 줍니다. Он дает проклятие. 재앙을 주는 거예요. Бедствие. 이건 뭐 막을 길이 없거든요. И невозможно предотвратить это. 눈이 안 보이기 때문에, Потому что он невидимый. 문으로 안 오기 때문에 Потому что он не в двери входит. 아무리 철장을 튼튼하게 해도 타고 들어와. Как бы вы крепкие не сделали, там, решетки не сделали, все равно он войдет. 이게 여러분 마귀예요. Вот это дьявол. 여러분 이 정체를 바로 하셔야 됩니다. И вы должны хорошо знать его сущность. 그걸 모르면요 당하는 거예요. Если вы не будете этого знать, вы будете подвергаться страданиям. 그러나 예수님은요 도둑놈같이 오시지 않습니다. Но Иисус пришел не как вор. 예수님은요 문 부시고 들어오는 게 아니에요. Иисус не приходит, вот взломав дверь. 예수님은요 인격적인 분이기 때문에 여러분의 마음을 두드립니다. Иисус является личностью, поэтому Он стучится в ваши сердца. 여러분이 주의 종을 통해서 우리의 마음을 두드립니다. Он через рабов Божьих стучится в ваши сердца. 전도자를 통해서 두드립니다. Через проповедующих стучится в сердце. 여러분 강단에서 계속 여러분의 마음을 두드리는 거예요. Постоянно Бог, значит, Бог стучит через кафедру. 왜 하나님이 저를 여기에 보냈어요? Для чего Бог послал меня сюда? 여러분 제가 여기 뭐 때문에 왔습니까? Ради чего я сюда приехал? 놀러 온 게 아닙니다. Я не приехал гулять здесь. 저는 여기 하나님이 가라 해서 온 겁니다. Я приехал сюда, потому что меня послал Бог. 여러분 저는 할 일이 없어서 온 게 아니에요. Я не от нечего делать сюда приехал. 하나님이 나를 여기 가라 해서 오신 겁니다. Я приехал сюда, потому что Бог сказал, езжай. 나는 여기에 와서 예수 그리스도를 소개하는 겁니다. Я приехал сюда для того, чтобы представлять вам Иисуса Христа. 이 말씀을 가지고 여러분 마음을 두드리는 거예요. И я Словом Божьим стучусь в ваши сердца. 여러분 저는요 제 얘기를 하는 게 아닙니다. Я не о себе говорю.
나는 여기 와서 내 얘기할 자격이 없어요. У меня нет права говорить о себе, приехав сюда. 또 할 말도 없습니다. И мне нечего сказать вообще о 또 себе. 할 필요도 없고. И незачем об этом говорить. 여러분이 내 얘기 하려고 하는데 뭐 여기까지 와서 여러분 Но 들었겠어요? если я захотел бы говорить о себе, зачем я бы сюда приехал и зачем вы слушали тогда? 하나님이 나를 여기 보냈어요. Бог меня послал сюда. 나는 여기에 대언자로 섰습니다. Я просто стал его представителем. 나는 여기에서 인생의 문제를 밝히는 것입니다. Я здесь сейчас выявляю для вас проблемы человеческой жизни. 문제 해당 그리스도의 복음을 말하는 것입니다. Я говорю благую весть, которая является разрешением проблем. Это Христа. 여러분이 이 시간 정말로 내 문제를 알고 여러분 마음문을 열고 예수 그리스도를 영접하면 자녀가 됩니다. Если вы действительно сейчас познаете проблемы человеческой жизни и примете Иисуса Христа в свое сердце, вы станете чадами. 생명으로 빛으로 그리스도께서 내 안에 임하시는 것입니다. И тогда Христос придет ко мне в мое сердце светом и жизнью. 그 순간에 어둠은 떠나가는 И 거예요. в этот момент тьма убежит, 영문이 떠나가는 것입니다. вовеки убежит. 여러분 죄와 저주에서 완전 구원받는 것입니다. И тогда вы получите освобождение от всех грехов и проклятий. 여러분 정말로 여러분 마음문을 여시고 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы действительно открыли свои сердца и приняли в свое сердце Иисуса Господом и Спасителем. 여러분 네 번째로 마귀는요 고발자입니다. Четвертое, дьявол, он, значит, этот клеветник. 여러분 성도들을요 끊임없이 막 고발합니다. Он постоянно клевещет на святых. 여러분 끊임없이 절망하고 포기하고 낙심하게 합니다. Он постоянно делает так, чтобы человек, значит, приходил к отчаянию, значит, разочарованию и чтобы все бросал. 여러분 욥기 1장 9절에 보면요 이제 사단이요 여호와께 욥에 대해서 막 고발을 하지요. И Иова, 1 глава 9 стих говорится о том, что пришел сатана и Господа он клевещет на братьев, на верующих. 사단이 여호와께 뭐라고 말합니까? Что говорит сатана Господу? 아니 욥이 까닭 없이 여호와를 경외하니까 그랬습니다. И вот он говорит, что он, вот, Иов говорит, такой верный, мол, Богу. 저 사람이 자녀도 많고 재산도 많으니까 하나님을 경외하는 것 아닙니까? Он же говорит, конечно, у него и имущества много, у него и детей много, естественно, он будет Богу поклоняться. 저 사람에게 재난을 내리면 당장 하나님을 욕하고 저주하고 떠날 것입니다. А если ты не спошлешь на него бедствие, то он тут же, значит, откажется от тебя, тут же будет ругать и откажется от тебя. 여러분 사단은요 잘 되는 것을 넘어뜨립니다. Сатана, он, значит, разрушает то, что хорошо получается. 여러분 잘못되면 잘못되는 대로 또 넘어뜨립니다. А если у вас плохо получается, то он таким же образом приводит к краху. 여러분 사단은 자꾸만 여러분을 고발합니다. Сатана постоянно клевещет на вас. 하나님에게만 고발하는 거예요. Он Богу клевещет на вас. 이게 사단은요 검사합니다. Вот сатана, он как прокурор. 그럼 예수님은 누구십니까? Тогда кто такой Иисус? 예수님은 변호사가 되십니다. А Иисус это наш адвокат. 예수님은 우리의 변호사가 되십니다. Иисус это наш адвокат. 여러분 사단이 우리를 고발할 때 예수님은 뭐라고 말하십니까? Когда сатана на нас клевещет, что говорит Иисус? 내가 저 사람을 위해서 십자가에서 피 흘려 죽었다고 말씀하십니다. Он говорит, что я за него умер на кресте, пролив свою кровь. 여러분 예수님은 우리의 변호사가 되십니다. Иисус это наш защитник, то есть наш адвокат. 그러면 두 번째로 사단의 기원입니다. 사단의 기원, 이제 사단의 시작. Начало сатаны, значит. Появление сатаны. 사단은요 본래 피조물이었습니다. Он вообще был творением. 하나님은요 모든 만물을 창조하신 창조주가 되십니다. Бог есть Творец, который сотворил все творение. 천사는요 영적인 피조물입니다. Ангелы это духовное творение. 우리 인간은요 육신 있는 영적인 존재입니다. А мы люди, имеющие плоть, но духовные существа. 여러분 천사도 피조물이에요. И ангел это творение. 우리 인간도 피조물입니다. И люди тоже творение. 이 땅의 모든 만물도 피조물이에요. И все, что на этой земле, это все творение. 여러분 천사장 가운데 루시엘이 있었습니다. Вот среди архангелов был Люциэль. 루시엘의 임무는요 찬양하는 임무였습니다. Это был тот, который восхвалял Бога. 천사장 루시엘을 아름답게 창조했다 그랬습니다. Написано, что он сотворен был прекрасным. 그래서 에스겔서 28장 17절에는 이런 말씀이 있습니다. Иезекииль 28 глава 17 стих. 에스겔서 28장 17절. Иезекииль 28 глава 17 стих.
내가 아름다움으로 마음이 교만하였으며 그랬습니다. Там написано, что ты был прекрасен и поэтому возгордился. 내가 영화로움으로 내 지혜가 더럽혔으며 그랬습니다. И так как вот тебе было много славы, и поэтому мудрость твоя затемнилась. 내가 너를 땅에 던져 열왕 앞에 두리니 그들의 구경거리가 되게 하리라 그랬습니다. Я сброшу тебя на землю, и ты будешь для других значит, посмешищем. 여러분 천사장 루시엘은요 찬양을 맡은 자였습니다. И вот Люциэль, то есть архангел, он был тем, который отвечал за восхваление. 지혜롭고 영화롭고 아름답게 창조하셨습니다. Он был сотворен таким мудрым, прекрасным и славным. 천사들의 우두머리였습니다. Он был, значит, главой ангелов. 그런데요 이사야서 14장 14절에 보면 이런 말씀이 있습니다. Но Исайя 14:14 сказано. 그런데요 이 사단이요 그만 교만한 마음을 품었습니다. Но сатана он возгордился. 이 교만한 마음을 품음으로 결국에 하나님에게 반역을 한 것입니다. И в результате того, что он, значит, возгордился, он восстал против Бога. 수의 많은 천사들을 건드리고 하나님에게 반역을 한 것입니다. И он просто вот взял под свое начало многих ангелов и восстал против Бога. 하나님의 보좌 위에 나의 보좌를 두리라. Он сказал, что я выше престола Божьего вознесу мой престол. 여러분 하나님의 권위에 대해서 도전을 한 것입니다. То есть он стал противиться Божьей власти. 하나님을 반역한 것입니다. Он восстал против Бога. 하나님에게 혁명을 일으킨 것입니다. Он сделал революцию против Бога. 왜 그렇습니까? Почему? 여러분 교만 때문입니다. Из-за гордости. 여러분 교만이 이토록 무서운 것입니다. Настолько страшна гордость. 여러분 교만 때문에 사단은 하나님보다 자기를 높이려 했습니다. Из-за гордости сатана хотел быть выше Бога. 그래서 잠언 16장 18절에는 교만은 패망의 선봉이라고 했습니다. И в притче, значит, 16 глава, 28 стих, там говорится о том, что начало падения предшествует гордость. 여러분 제일 무서운 것이 교만입니다. Самое страшное это гордость. 교만하는 마음을 가지면 안 됩니다. Поэтому мы не должны иметь гордую душу. 아무리 여러분이 성공해도 교만하면 안 됩니다. Какой бы вы успех не имели, нам не нужно гордиться. 하나님은 교만한 사람을 쓰신 적이 없습니다. Бог ни разу не использовал гордого человека. 베드로전서 5장 5절에 보면 하나님은 교만한 자를 대적하신다 그랬습니다. 1 Петра 5:5 сказано, что Бог гордым противится. 이 사실을 우리는 꼭 명심하셔야 됩니다. Нам нужно обязательно быть внимательным к этому. 여러분 하나님이 제일 미워하는 자는요 교만한 자예요. Вот кого Бог больше всего не любит, это гордого. 여러분 교만이 뭡니까? Что такое гордость? 하나님 없이 살 수 있다. Это означает, что я могу жить без Бога. 은혜 없이 살 수 있다. Я могу без Божьей благодати жить. 은혜 안 받아도 살 수 있다. Я могу, не получая Божьей благодати жить. 내 힘으로 살 수 있다. Я могу своим усердием жить. 어떻게 인간이 하나님의 은혜 없이 삽니까? Но как же человек может жить без Божьей благодати? 어떻게 여러분이 이 나그네 인생길을 하나님의 인도하심 없이 살 수 있습니까? Как вы можете вот эту жизнь, которую вы живете как гости, жить без Божьего водительства? 여러분 저는요 제일 불쌍한 게 불신자예요. Вот с моей точки зрения, самые, значит, жалкие люди это неверующие. 저는요 예수 믿기 전에 얼마나 무서웠는지 모릅니다. Мне вот до веры в Иисуса настолько было страшно. 저는 예수 믿기 전에 막 잠을 자면요 막 기차가 막 하고 막 와가지고 막 들여 덮치는 그런 꿈을 꿉니다. Я часто вот вас не видел раньше, когда до веры в Иисуса, что поезд вот приходит и на меня просто он валится. 그럼 식은땀이 나가지고 막 소리 지르면서 И 일어났어요. потом с холодным потом я просыпался с криками. 마음에 평안이 없어요. В душе не было мира, 안식이 없어요. нет покоя, 기쁨이 없어요. нет радости. 너무너무 불안해요. Было очень беспокойно. 살고 싶은 마음이 없어요. Не было желания жить. 여러분 하나님 없이 인간이 무슨 재미로 삽니까? Вот человек без Бога, из-за какого интереса он живет? 여러분 개나 돼지처럼 먹기에서 합니까? Что, как свиньи и собаки, для того, чтобы поесть, что ли? 여러분이 옷 입어본들 행복합니까? Что вы бываете счастливы из-за того, что хорошую одежду наденете? 여러분 밍크 코트 입는다고 멋있습니까? Что вы, может быть, блестящие из-за того, что вы котиковую шубу надели? 저는 여기 와가지고요 막 저 두툼한 옷을 입으니까 두툼해가지고서 걷지를 못하겠어요. Я вот сюда приехал, надел такую толстую одежду, и мне неудобно ходить здесь. 여러분 많이 잡수는다고 행복합니까? Что, может быть, вы счастливы из-за того, что много едите? 많이 먹으면요 씩씩거리만 합니다. Если вы только много будете есть, вы будете дышать вот так через силу. 이게 적당하게 먹어야지. Поэтому надо есть нормально. 오늘도 집사님이 밥을 많이 줘가지고 배가 불러가지고 씩씩거려가지고. И сегодня вот диакониса очень много, значит, приготовил еды, поэтому я переел, и поэтому сейчас уже дышу через силу. 제가 숨을 잘 못 쓰겠습니다. Вот не могу нормально дышать.
많이 먹는다고 행복한 게 아닙니다. Поэтому человек счастлив не за то, что много есть. 그래서 우리 집사님이 그런 얘기를 해요. И вот диакониса говорит, 심심하지 않느냐 그래요. она спрашивает меня, вам не скучно, пастор? 저는 심심하지 않습니다. Мне не скучно. 저는 여기 와서 혼자 있어도 심심하지 않아요. Я вот приехал, даже один нахожусь, мне не скучно. 우리는 주님이 내 안에 계시기 때문에. Почему Господь вместе со мной? Аминь. 주님이 나와 함께 하시기 때문에. Господь вместе со мной. Аминь. 주님이 나에게 기쁨을 주시기 때문에. Господь, потому что дает мне радость. Аминь. 나는 아무 염려가 없어요. У меня нет никаких переживаний. 걱정거리가 없어요. У меня нет забот. 왜 그러냐면 주님이 나의 주인이 되시기 Почему? 때문에. Потому что Господь является хозяином моим. 주님이 모든 것 다 책임진다고 하는 이 사실을 믿기 때문에. Потому что я верю, что Господь сказал, что за все берет ответственность. Аминь. 여러분, 우리 인간은요 하나님의 도움이 없으면 살 수 없습니다. Мы, люди, не можем жить без Божьей помощи. 은혜 없으면 못 사는 Мы 거예요. не можем жить без благодати. 그러므로 하나님의 인도를 받으시기 바랍니다. Тогда я желаю, чтобы получали водительство Божие. 은혜 받으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы получали благодать. 여러분 멋있는 성도가 어떤 성도요? Какой святой он блестящий. 하나님의 인도받는 사람이 멋있는 성도요. Тот, который получает водительство Божие, он есть блестящий. 은혜 받는 성도가 멋있는 Тот, 성도요. который получает благодать, он есть блестящий. Аминь. 여러분 복음을 가지고 전 세계 다니는 사람들이 복이는 사람 아니에요? Блаженны люди, те, которые, имея благость, ездят по всему миру. Аминь. 여러분 진짜 복음 깨달아 보세요. Попробуйте действительно понять благую весть. 여러분은요 비행기 타고 세계를 막 다닙니다. Тогда вы на самолете будете по всему миру летать. Аминь. 저는요 이 복음 가지고 세계를 다닙니다. Я теперь с этой благой весть по всему миру летаю. 아니 내가 누군데 세계를 Так 다닙니까? кто я такой, чтобы по всему миру летать? 저는 촌놈입니다. 촌놈. Я вообще-то такой вот из деревни, деревенский. 저는요 촌놈이라니까. Но я из деревни говорю. 근데 이 촌놈이 어떻게 세계를 다닙니까? Ну как деревенский может ездить по всему миру? 안 간 데 빼놓고 다 갔습니다. Но нет таких мест, где я не был, во всех местах почти был. 이제 안 간 데 많습니다만 많이 Но 갔습니다. правда, много еще мест, куда я не ездил. 뭐 때문에 다닙니까? Из-за чего я ездил? 복음 때문에. Из-за благой вести. 여러분이 복음 전하면 여러분도 이제 세계를 다니는 거예요. Если вы будете проповедовать благой весть, вы тоже будете по всему миру ездить. Аминь. 세계는 우리의 교구입니다. И весь мир это наша родина. 그러니까 저는 여러분들 처음 봤습니다만 여러분은 우리 가족이요. Я вот вас впервые вижу, но тем не менее вы вот наша семья. Аминь. 그리스도 안에서 한 가족이라니까. Мы во Христе Иисусе одна семья. Аминь. 저는 아프리카를 자주 가죠. 어제 말씀드린 대로. Я, как вчера рассказал, часто ездил в Африку. 처음에는요 얼굴이 까마니까요 눈만 보여. И сначала я посмотрел, у них лица темные, одни глаза только сверкают. 눈만 보여가지고 아주 처음에는요 거부감이 오더라니까. Но сначала только глаза были видны, потом сначала я отвергал их. 그런데요 이제는요 같은 형제예요. А сейчас они одинаковые, такие же братья. 얼마나 그들이 아름다운지 모릅니다. Вы не знаете, насколько они прекрасны. 특히 이제 그 사람들 눈이 아름답더라고요. Особенно у них глаза прекрасны. 그 사람들 다 쌍꺼풀을 했어요. У них у всех глаза вот такие со складками. 우리 한국은요 쌍꺼풀 하려면요 돈이 많이 А 들어갑니다. вот в Корее для того, чтобы сделать эти глаза складки, значит много денег надо затратить. 우리나라 대통령도 쌍꺼풀 했더라고. У нас, я смотрю, президент тоже сделал вот складку на глазах. 저도요 눈이 이게 다 덮었어요. И у меня тоже вот так просто закрыты глаза. 누가 저한테 쌍꺼풀 하라 그래요. А кто-то мне говорит, вы делаете тоже вот этот складки на 안 한다 глазах. 그랬어요. Я сказал, не буду делать. 이게 좋다 그랬어요. Я сказал, мне это нравится. 뭐 때문에 쌍꺼풀 합니까? Для чего мне складку делать там? 하나님 주신 대로 살지. Ну, надо жить так, как Бог дал. 네, 이거 농담입니다. Но это шутка, конечно. 하여간 그 아프리카 사람들은요 아주 눈이 그렇게 아름다워. Как бы то ни было, но у африканцев очень прекрасные глаза. 그리스도 안에 여러분 우리는 하나야. Во Христе мы одно. Аминь. 이게요 복음 깨달은 사람의 축복입니다. Вот это благословение понявших благую весть. 하나님은요 절대로 교만한 사람은 안 쓰십니다. Бог ни в коем случае не использует гордого человека. 그럼 인간이 뭐 때문에 교만합니까? Тогда из-за чего человек гордится? 여러분 교만할 게 아무것도 없지요. Вот нам нечем гордиться. 이 사단이요 하나님을 배반한 것입니다. И вот этот сатана, он, значит, предал Бога. 여러분 천사장 이제 루시엘이 그만 하늘에서 쫓겨나가지고 사단이 된 거예요. И вот архангел Люцифер, он был изгнан с небес и стал сатаною. 그러면 하나님을 배반해가지고 하늘에서 쫓겨난 거예요. Он восстал против Бога и был изгнан с небес. 그래서 사단이 된 것입니다. И стал сатаною. 그래서 마귀가 된 거예요. Стал дьяволом. 그래서 요한계시록 12장 7절부터 8절에 보면 하늘에 큰 전쟁이 있었다 그랬습니다. Откровение, 12 глава, 7 по 8 стихи, там говорится, на небе произошла большая война. 미가엘과 그의 사자들이 용으로 더불어 싸울세 그랬습니다. Михаил и ангелы его воевали. 용과 사자들로 싸우나 이기지 못하여 하늘에서 저희 있을 곳을 얻지 못한지라 그랬습니다. И вот, значит,
они воевали с противниками, и не нашлось для них уже места на небе. 그 하늘에서 내쫓긴 겁니다. То есть они были изгнаны с небес. 이 루시엘이요 그 수하에 많은 그 거느리는 천사들과 함께 하늘에서 내쫓긴 거예요. И Люцифер вместе со своими значит, ангелами подчиненными, он был изгнан с небес. 그러면 이 사단의 전략을 우리가 알아야 됩니다. Нам нужно знать стратегию сатаны. 여러분 사단은요 엄청난 전략을 가지고 Сатана имеет великолепную стратегию. 여러분 이 사단은요 하늘에서 내어 쫓겨가지고 아담과 하와를 유혹해서 넘어뜨린 겁니다. Сатана пришел, он был изгнан с небес, и он искусил Адама и Еву и привел к грехопадению. 여러분 창세기 3장의 주범이 누구냐면은 사단이에요. Вот кто, значит, виновник проблем бытия этого тела, это сатана. 여러분 오늘 본문 보세요. 하와에게 살살살살 접근을 합니다. Вот сегодня посмотрите ключевой стих, он просто потихоньку так искушает Еву. 사단이요 이 뿔 달고 무섭게 대든 게 아니에요. Сатана не приходит так с рогами в страшном виде. 여러분 사단의 드라큘라처럼 우리가 대들면 알아보거든요. Сатана, если пришел к нам как Дракула, мы сразу бы узнали его. 근데 사단은요 하와 가장 가까운 뱀을 이용해서 접근한 Но 겁니다. сатана искусил, используя самого близкого к Еве змея. 오늘날도 똑같습니다. И сегодня точно так же. 여러분 가장 가까운 사람을 통해서 여러분을 넘어뜨립니다. Сатана приводит вас к падению через самого близкого к вам человека. 여러분 하와하고 뱀은 가장 가까웠거든요. Ведь сатана, вернее, этот змей и Ева были очень близки. 여러분 지금이야 뱀이 징그럽지요. 옛날에는 안 그랬다 그래요. Но сейчас говорят, сейчас мы знаем, что змеи противные, да? 여러분, А раньше как не такие были змеи. 지금처럼 뱀이 징그러우면요 다 도망갔잖아요. Вот если бы как сейчас противные змеи были бы, все бы убежали от них. 근데 옛날에는 안 그랬다. Но раньше не такие были змеи. 그러니까 이제 뱀을 이용해가지고 하와를 유혹하잖아요. И вот, используя змея, сатана искусил Еву. 여러분 하나님은요 아담과 하와에게 동산 안에 있는 나무의 열매를 먹지 말라 그랬습니다. Ведь Господь сказал Адаму и Еве, чтобы не ели дерево с плодов с дерева познания добра и зла. 너희가 그걸 먹는 날에는 정령 죽으리라 День, 그랬거든요. который вы вкусите, умрете. 그런데 사단이 뭐라고 말합니까? Но что говорит сатана? 하나님이 참으로 너희더러 동산 모든 나무의 실과를 먹지 말라 하시더냐? Что Бог сказал, ни с какого дерева в раю не есть. 그 말도 아닌 얘기를 하잖아요. Ну, сказал такие слова, что никакие ворота не лезут. 동산 안에는 모든 나무의 열매는 너희가 입으로 먹되 그랬잖아요. Ведь Господь сказал, со всех деревьев ты следовского сада будешь 근데 есть. 사단이 동산 모든 나무의 실과를 먹지 말라 하시더냐? А сатан спросил, что Бог сказал, ни с какого дерева в саду не есть. 처음부터 거짓말하는 거예요. С самого начала лжет. 여러분 사단은 거짓말쟁이입니다. Сатана лжец. 여자가 뱀에게 말하되 동산 나무의 실과는 우리가 먹을 수 있으나 И сказала жена змею, со всех деревьев мы можем есть. 동산 중앙에 있는 나무의 실과는 하나님의 말씀에 너희는 먹지도 말고 만지지도 말라. Но сказала, что плодов с дерева, которые среди рая, сказал Бог, не ешьте, не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. 너희가 죽을까 하노라 그랬어요. Потому что можете умереть. 죽을까 하노라 그랬어요. Вот она сказала, можете умереть. 정령 죽으리라 했잖아요. Ведь Господь сказал, умрете смертью. 그러니까 벌써 이제 이 하와도 이게 간 거예요 맛이. И тут уже, значит, уже Ева, уже тут, значит, 여러분 뱀이 여자에게 뭐라고 말합니까? ну, короче, поддалась. Что говорит змей? 내가 결코 죽지 아니하리라. Нет, не умрете. 하나님 말씀을 완전 뒤바꿔버리잖아요. Совершенно изменил Слово Божие. 여러분 이 사단이요 결코 죽지 아니하리라. Сатана говорит, вы не умрете. 너희가 그것을 먹는 날에는 너희 눈이 밝아 하나님과 같이 되어 Но в день, в который вы вкусите плодов этого дерева, вы станете такими, как боги. 하나님과 같이 되어 그랬어요. Тогда вы станете как боги. 여러분 이 사단은요 하와에게 너도 하나님처럼 될 수 있다 그랬습니다. То есть сатана сказал Еве, что ты можешь стать такой, как Бог. 여러분 인간이 하나님 될 수 있습니까? Человек может стать Богом. 여러분 인간이 하나님처럼 될 수 있어요? Человек может стать таким, как Бог. 인간은 하나님이 될 수 없습니다. Человек не может стать Богом. 여러분 인간은 피조물입니다. Человек это творение. 하나님은 전능자입니다. Бог всемогущий. 하나님은 창조주가 되십니다. Бог это Творец. 하나님은 스스로 계신 분이십니다. Бог тот, который сам по себе существует. 하나님은 창조주요. Бог Творец. 우리는 피조물이요. Мы творение. 하나님은 스스로 계신 분입니다. Бог, который сам по себе существует. 그러나 우리는 존재케 하시는 그분에 의해서 존재합니다. А мы существуем ради того, кто дал нам возможность существования.
여러분 사단이요 내가 그걸 먹으면 하나님처럼 된다고 하는 그 말 듣고 선악과를 따먹은 겁니다. И вот Ева, послушав сатану, что ты станешь такой, как Бог, съела плод дерева познания добра и зла. 그래서 인간은 하나님을 떠나고 죄 가운데 빠지고 그때부터 사단에게 완전히 잡힌 겁니다. Человек покинул Бога, впал в грех и с этого момента попал под совершенную власть сатаны. 그래서 창세기 3장에 하나님을 떠났고 죄 가운데 빠졌고 사단에게 묶였습니다. И поэтому в Бытие 3 главе он ушел от Бога, впал в грех и попал под власть сатаны. 여러분 이게 인간의 근본 문제입니다. Это вот корень проблем человеческой жизни. 여러분 창세기 4장에서는요 가인을 종교에 빠뜨린 겁니다. В Бытие 4 главе сатана привел, значит, к религии Каина. 이게 가인으로 하여금 이 중요한 피 언약을 놓치고 종교에 빠지게 한 겁니다. Каин упустил важный завет крови и впал в религию. 여러분 창세기 6장에는 인간을 예피림 가운데 빠뜨린 겁니다. В Бытие 6 главе он привел, значит, человека к исполину, к исполинам. 악한 영이요 사람 속에 들어와가지고 사람의 정신을 헷갈리게 한 거예요. И вот злые духи вошли в людей, и теперь разум стал у них ненормальным. 여러분 사람 속에 들어와서 사람을 막 악하게 만든 겁니다. И вот они вошли в людей, злые духи, и сделали людей злыми. 살인하게 만드는 거예요. Чтобы они убивали других людей. 도적질하게 하는 Чтобы они 것입니다. воровали. 사람을 이토록 잔인하게 만드는 존재가 사단입니다. Вот к такому состоянию человека привел сатана. 출애굽기 20장 4절부터 5절에 보면 우상에 빠지게 합니다. Исход 20 глава 4-5 стих, он приводит человека к идолопоклонству. 마가복음 5장에 보면요 정신 문제를 막 가져다 줍니다. От Марка 5 глава он приносит психические проблемы. 사도행전 13장에 보면 무당이 되게 합니다. Деяние 13 главы мы можем видеть, что он делает из людей шаманов. 사도행전 16장에 보면 점술에 빠지게 합니다. Деяние 16 главе он вводит человека к гаданию, приводит человека к гаданию. 사도행전 10장 38절에 보면 인간을 막 짓누릅니다. Деяние 10:38 он просто угнетает людей. 여러분 예수님은요 마귀에게 눌린 자들을 거기서 자유케 하려고 예수님이 오신 것입니다. Иисус пришел для того, чтобы освободить тех, которые обладаемы дьяволом. 그러면서 인간을 죄 가운데 빠뜨리는 И 것입니다. таким образом он приводит к греху человека, чтобы человек впал в грех. 인간을 교만하게 하는 것입니다. Он дает человеку гордость. 인간을 범죄 가운데 빠뜨리는 Он так 것입니다. делает, чтобы он совершал грехи. 인간을 살인하게 하는 거예요. Он так делает, чтобы он убивал других. 마약에 빠뜨리는 것입니다. Он приводит его к наркотикам. 음란에 빠뜨리는 것입니다. Он приводит его к прелюбодеянию. 그러면서 온갖 재앙과 저주를 가져다 주는 존재가 사단이에요. И сатана это тот, который приносит различные проклятия и различные бедствия. 여러분 이것이요 처음부터 끝까지 인간이 안고 있는 근본 그 바탕의 문제입니다. И вот это от начала до конца, это все проблемы, которые имеет человек. 하나님은 우리에게 유일한 해결책을 То 주셨습니다. есть это начало всех проблем, да, основание всех проблем, которые приводят к человеку. 여러분 И 이 해결책은요 유일한 해결책이에요. Бог дал единственный путь разрешения. 해결책은 둘이 있는 게 아닙니다. Путей разрешения много. 해답은 하나입니다. Ответ один. 그게 바로 창세기 3장 15절입니다. Это Бытие 3:15. 여인의 후손입니다. Семя жены. 여인의 후손이 뱀의 머리를 깰 것이다. Семя жены придет и поразит голову сатану. 여인의 후손인 메시아가 와서 사단의 머리를 박살낼 Придет 것이다. Мессия, семя жены, и сокрушит голову сатане. 만약에 여러분 창세기를 신화로 본다면 이 창세기 3장 15절에 이 중요한 비밀을 놓치는 거예요. Если вы будете смотреть на книгу Бытия как на, значит, легенду, то вы упустите важное вот это место. 그러나 여러분 창세기를 하나님의 말씀으로 보면요 이 창세기 3장에서 인간의 문제를 알고 문제에 대한 답을 찾습니다. Но если вы будете принимать это за Божье Слово, то здесь вы найдете проблемы человеческой жизни и найдете ответ на разрешение проблем. 여러분 출애굽기 3장 18절에 보면요 희생 제사입니다. Исход 3 глава 18 стих, это жертва с кровью. 여러분 이것은 곧 메시아가 와서 그리스도가 와서 이 십자가상에서 피 흘려서 우리의 모든 죄를 해결할 것이라고 하는 그 말씀입니다. Здесь обещание о том, что придет Мессия и пролив на Христе свою кровь, он разрешит проблемы всех грехов. 이사야서 7장 14절에 보면 처녀가 잉태한 아들을 낳으니 그 이름을 임마누엘이라 하리라. Исайя 7:14 сказано, все девочки, значит, и родит сына, назовут ему имя
Эммануил. 여러분 왜 처녀의 몸으로 오셔야 Но 됩니까? почему он должен прийти через деву? 여러분 하나님이 인간의 몸을 입고 이 땅에 오셔야 됩니다. Богу нужно прийти воплотить человеческую на эту землю. 하나님만이 사단을 멸할 수 있습니다. Только Бог может сокрушить сатану. 여러분 하나님만이 인간의 죄를 해결할 수가 있습니다. Только Бог может разрешить проблему человеческих грехов. 그래서 하나님은 동정녀 마리아를 선택해서 동정녀 마리아를 통해서 이 땅에 오셨습니다. И Бог избрал Деву Марию, и через Деву Марию пришел на эту землю. 여러분 예수님은 하나님이십니다. Иисус это Бог. 하나님이신 예수님이 마리아에게 성령으로 잉태되기 때문에 오셨습니다. Иисус, являющийся Богом, Он был зачат Святым Духом и пришел на эту землю. 여러분 예수님은 이 땅에 오셔서 그리스도의 일을 하셨습니다. Иисус пришел на эту землю и исполнил деятельность Христа. 우리의 모든 죄를 해결하신 참 제사장이 되십니다. Он истинный первый человек, который разрешил проблему всех наших грехов. 여러분 사단을 멸하신 왕이 되십니다. Он является царем, который сокрушил сатану. 여러분 하나님 만나는 유일한 길이 Он 되십니다. является единственным путем встречи с Богом. 마태복음 1장 19절부터 23절입니다. От Матфея 1 глава 19 по 23 стихи. 여러분 사람이 잉태한 아들은 이 문제를 해결할 수가 없어요. Человек не может разрешить эти проблемы. 남녀의 후손은요 절대로 사단을 이길 수 То 없습니다. есть человек, рожденный от значит, мужчины, не может решить эту проблему. 여러분 처녀의 몸으로 예수님이 이 땅에 오셔서 이제 그 예수님이 인간의 근본 문제를 해결하셨습니다. Иисус пришел через Деву и разрешил корень проблем человеческой жизни. 마태복음 4장 1절부터 10절에 보면 예수님은요 공생의 시초에 사단을 물리치셨습니다. От Матфея 4 глава 1 по 10 стихи Иисус перед тем, как начать земное служение, Он, значит, разделал с сатаною. 예수님은 모든 책임을 사단에게 돌린 거예요. Он всю ответственность, значит, переложил на сатану. 예수님은 한 번도 사람을 책망하거나 사람을 정죄하지 않았습니다. Иисус ни разу не ругал человека и не осуждал. 가늠하다가 현장에 잡힌 자를 우리 예수님이 용서하셨습니다. Иисус простил женщину, взятую в прелюбодеянии. 많은 이제 바리새인들은 돌을 가지고 현장에서 가늠하다 잡힌 자들을 돌로 쳐 죽이라 했습니다. Многие, значит, фарисеи, взяв камни, говорили, что надо ее побить камнями, взятую в прелюбодеянии. 그러나 예수님은 나도 너를 정죄하지 않노니 가서 다시는 죄를 치지 말라 그랬습니다. Но Иисус сказал, и я тебя не осуждаю, но ты иди и больше не греши. 예수님은 모든 죄인을 사랑하셨습니다. Иисус возлюбил всех грешников. 모든 죄인을 용서하셨습니다. Он простил всех грешников. 모든 병과 약한 것을 고치셨습니다. Он исцелил от всех болезней, от всех слабостей. 원수까지 사랑을 하셨습니다. Он даже врагов своих возлюбил. 그러나 예수님은요 이 사단의 세력은 완전히 꺾으신 거예요. Но Иисус, Он совершенно сокрушил власть сатаны. 여러분 이게 비밀입니다. Это тайна. 여러분 예수님은요 이 사단의 머리를 깨뜨리신 거예요. Иисус, Он сокрушил голову сатане. 귀신을 엿쫓은 것입니다. Он изгнал бесов. 여러분 귀신이 쫓겨나니까 병도 치유됩니다. И когда бесы уходят, тогда и от болезни исцеляются. 여러분 귀신이 쫓겨나니까 사람이 온전한 사람이 됩니다. И бесы, когда уходят от людей, они становятся нормальными. 마가복음 5장에 군대 귀신이 들어가니까요 이 사람이 얼마나 악해집니까? От Марка в 5 главе, когда легион бесов вошел в человека, какой он злым, каким он 얼마나 был, 힘이 셉니까? какой он сильный был там. 근데 예수님은요 그 사람을 책망한 게 아니고 그 속에 귀신을 책망하신 것입니다. Иисус не ругал вот этого человека, Он ругал бесов, которые находились внутри этого человека. 더러운 귀신아 나가라 그랬습니다. Грязные бесы, выйдите из него. 나가라 그랬어요. Он сказал, выйдите из него. 예수님은요 사람을 책망한 게 아니고 귀신을 책망하신 거예요. Иисус не ругал людей, Он ругал бесов. 더러운 귀신아 나가라. Грязный бес, выйди. 귀신이 나가니까요 그 사람이 아주 정상적인 인간이 됐습니다. И когда бесы вышли, он стал нормальным человеком. 예수님은요 이 사단을 멸하셨습니다. Иисус, Он разрушил дело дьявола. 여러분 사단의 세력을 꺾으셨습니다. Он сокрушил власть сатаны. 예수님은 귀신을 쫓아냈습니다. Иисус изгнал бесов. Изгонял бесов. 예수님은요 인간의 모든 문제를 해결하셨습니다. Иисус разрешил все проблемы человеческой жизни. 그래서 마가복음 16장
15절부터 20절에 보면 이런 말씀이 있습니다. Евангелие от Марка, 16 глава, с 15 너희는 по 온 20 천하 다니면 сказал: 만민에게 복음을 идите по 전파하라. всему миру и проповедуйте Евангелие. 믿고 세례받으면 구원받을 것이라 Кто 그랬습니다. будет веровать и скреститься, тот спасен будет. 안 믿으면 정죄를 받으리라. А кто не будет веровать, тот осужден будет. 믿는 자들에게 이런 표적이 У 따르리니 верующих будет соблюдать сии знамения. 너희가 내 이름으로 귀신을 쫓아내고 Именем моим будете 뱀을 изгонять. 집으며 Будете брать змей. 무슨 독을 마실지라도 해를 받지 Что 아니하며 даже смертоносный выпейте не повредит вам. 병든 사람의 손을 얹은 즉 나니라 그랬습니다. Возложите руки на больных, и они исцелятся. 여러분 예수님은 사도행전 10장 38절에 보면 마귀에 눌린 모든 자들을 풀어 자유케 하셨습니다. Деяние 10 глава 38 стих. Иисус исцелял многих обладаемых дьяволом. И 마귀에게 눌린 자들을 주님은 자유케 하셨습니다. Иисус освобождал тех, которые находились в угнетении у дьявола. 요한일서 3장 8절에 보면 하나님의 아들이 오신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라 그랬습니다. 1 Иоанна 3 глава 8 стих, там говорится о том, что для того и пришел Сын Божий, чтобы разрушить дела дьявола. 우리는요 지금 이 세상에 계속되고 있는 세 가지의 문제들을 아셔야 됩니다. Мы должны знать о постоянно повторяющихся проблемах, трех проблемах этого мира. 여러분 세 가지의 문제들이 계속 지금 되고 있습니다. И сейчас эти три проблемы постоянно появляются. 요한복음 8장 44절에 보면 불신자는요 완전 마귀의 소속입니다. От Иоанна 8:44 неверующие совершенно принадлежат сатане. 이 마귀의 소속이기 때문에 점치고 우상 숭배하고 굿할 수밖에 없습니다. И так как они принадлежат дьяволу, и поэтому они занимаются гаданием, поклоняются идолам и совершают шаманские обряды. 그럴 수밖에 없어요. И они не могут по-другому поступать. 예배서서 2장 2절에 보면요 세상 풍속을 쫓고 공중의 권세 잡은 마귀를 따른다 그랬습니다. Ефесянам 2:2 сказано, что они живут по обычаям мира сего и следуют за сатаной. 여러분 이게 우상이 하나의 문화예요. И идолопоклонство стало одной из культур. 여러분 사단 귀신이 하나의 문화가 돼버린 것입니다. То есть поклонение бесам стало одной из культур. 이게 우상의 문화지요. Вот идол поэтому стал культурой. 여러분 우리 한국은요 무당이 이게 하나의 문화입니다. Вот Южная Корея, шаман это как культура, шаманизм это как культура. 점쟁이를 귀신이 이용하는 것입니다. И вот дьяволы без используют этих людей. 한 종교를 사단이 이용하는 거예요. Многие религии сатана использует. 교회도요 복음 없으면 사단이 이용하는 거예요. И в церкви, если не будет благой, сатана будет использовать эту церковь. 여러분 정신 똑바로 차리셔야 됩니다. Вы поэтому должны прийти в себя совершенно образом. 이 반석교회도 예수 그리스도 없으면 사단이 지고 노는 거예요. И в церкви скала, если не будет Иисуса Христа, сатана будет просто играть с этой церковью. 종교를요 사단이 지고 논다니까. Сатана сейчас играет со всеми религиями. 여러분 복음 없는 교회 보세요. Пойдите в церковь, в которой нету благовестия. 완전 사단의 놀이개입니다. Совершенно игровая площадка для сатаны. 천주교가 사단의 놀이개라니까. Посмотрите, католическую церковь, это совершенно игровая площадка для сатаны. 그 사람들이 다 우상 숭배하잖아요. Они все занимаются идолопоклонством. 여러분 천주교 겉으로 보면 엄청나죠. Ведь внешне посмотрите, она такая 개인 한번 видная такая. 하고 들어가 보세요. Но войдите внутрь, загляните. 개인은 다 망합니다. Лично все приходят к краху. 왜 교회 다니고 망합니까? Почему люди, ходя в церковь, приходят к краху? 왜 열심히 교회 다니면서 결국에 망하느냐? Почему усердно ходят в церковь, но в итоге приходят к краху? 교회만 다녀서 그래요. Потому что ходят просто в церковь. 인생의 문제와 그 문제에 대한 해답을 모르면요 다 속는 거예요. Если мы не будем знать проблем человеческой жизни и ответы на эти проблемы, то мы будем обмануты. 그러므로 여러분은 절대로 속으면 안 됩니다. Тогда вы ни в коем случае не должны быть обмануты. Не должны обманывать. 여러분은요 진짜 인생의 문제 그 문제에 대한 해답 그리스도 언약을 꽉 붙잡아야 됩니다. Вы должны крепко взяться за завет, за то, что вот есть проблемы человеческой жизни и есть путь разрешения, это Христос. 그러면서 이 반석교에서 계속 복음 들어야 돼요. И вы должны в церкви сказал постоянно слушать благую весть. 그러면요 어느 날 고질적으로 여러분 속에 있던 그 귀신은 완전히 떠나갑니다. И тогда в какой-то день, без который пребывал в вас, он просто уйдет. Аминь. Безусловно. 여러분 확실하게 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы, если верите, ясно верите, четко верите. Аминь. 마태복음 11장 28절에 이런 말씀이 있습니다. От Матфея 11:28 сказано. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라 내가 너희를 쉬게 하리라 했습니다. Придите ко мне, все труждающиеся обремененные, и я успокою вас. 여러분 인간을요 수고하게 합니다. Сатана так делает, что человек является труждающимся. 여러분 무거운 짐을 지워주는 거예요. Что он является обремененным грузом тяжелым.
여러분 교회에서 뭐 일하면 수고하셨습니다 그러잖아요. Вот когда вы в церкви потрудитесь, вам говорят, вы потрудились. 여러분 수고로 일하시면 안 됩니다. Вы не должны трудиться просто в церкви. 저는 여기서 말씀 전하는 거 수고라고 생각하지 않습니다. Вот я когда проповедую здесь слово, я не считаю, что я тружусь. 어떤 사람은요 열심히 애썼습니다 그럽니다. Вот некоторые говорят, о, я все усилия приложил. Говорят. 애쓴 게 뭔지 아세요? Вы знаете, что такое? 애쓴 건 해산하는 고통을 말하는 것입니다. Это говорит о том, что вот потрудился, ну по-корейски это означает, что настрадался. 교회 일이 수고가 되면 안 돼요. Работа в церкви не должна быть трудом. 교회 일은 누림이 돼야 돼요. Это должно быть пожинанием труд в церкви. 여러분 마귀는요 우리로 하여금 막 수고하고 무거운 짐을 지게 합니다. Дьявол так делает, чтобы мы были труждающимися и обремененными грузом. 마귀는요 사도행전 8장 4절부터 8절에 보면 육신의 문제도 줍니다. Деяние 8 глава 4 по 8 стихи мы можем увидеть, что дьявол дает и плотские проблемы. 육신의 질병을 가져다 줍니다. Он приносит плотские болезни. 누가복음 16장 19절부터 31절에 보면요 죽음 문화까지 장악합니다. И Евангелие от Луки, значит, 16 глава 19 по 31 стихи он приводит человека к смерти. 인간을요 지옥으로 끌고 가는 거예요. После смерти, извините, после смерти он приводит его в ад. 뿐만 아닙니다. 출애굽기 20장 4절부터 5절에 보면요 자손에까지 그대로 영향이 И 갑니다. не только это, исход 20 глава 4 по 5 стихи, эти проблемы, как есть, передаются потомкам. 네 번째로 Четвертое. 신자를 속입니다. Он обманывает верующих. 여러분 속임수에 빠지면 안 됩니다. Нам не нужно впасть в обман. 여러분이요 베드로전서 5장 8절에 보면요 염려하면 안 됩니다. 1 Петра 5 глава 8 стих, мы не должны переживать. 너의 염려를 주께 맡겨버리라. Все ваши заботы возложите на Господа. 염려하면 사단에게 속습니다. Потому что если мы будем заботиться, то мы обманем сатаной. 사도행전 5장에 보면요 아나니아 사피라가 있습니다. Деяние 5 глава говорится об Анании и Сапфире. 여러분 아나니아 사피라가요 헌금 때문에 교회에서 시험이 든 거예요. А Анания и Сапфира из-за пожертвований впали в искушение в церкви. 여러분 절대로 교회에서요 돈 문제 때문에 인간관계 때문에 시험 들면 안 됩니다. Мы ни в коем случае не должны впадать в искушение в церкви из-за человеческих отношений, из-за проблем с деньгами. 너무너무 엄청난 구원의 축복을 받아놓고 아무 가치 없는 일 때문에 시험 들어가지고 교회 떠나는 사람이 많잖아요. Ведь очень много людей, которые получили великое благословение спасения, но, значит, из-за того, что из-за мелочей каких-то впали в искушение, уходят из церкви. 여러분 누구 전략이에요? Но чья это стратегия? 여러분 사단의 전략입니다. Это стратегия сатаны. 어떤 일이 있어도 여러분 시험에 걸려놓으시면 안 Что бы 됩니다. ни было, вы не должны, значит, подать в искушение. Не должны 예배소서 6장 10절부터 20절에 보면 우리의 싸움은 혈과 육에 대한 싸움이 아닙니다. 6 глава 10 по 20 стихи. Наша брань не против крови и плоти. 우리의 싸움은 영적인 싸움입니다. Наша брань духовная брань. 우리는요 사람하고 싸우면 안 됩니다. Нам не нужно поэтому ссориться с людьми. 우리의 싸움은 영적인 싸움이기 Наша 때문에 брань духовная брань. 절대로 육신적으로 싸우면 안 Ни в 됩니다. коем случае мы не должны бороться по плоти. 예배소서 4장 20절부터 27절입니다. Ефесянам 4 глава с 20 по 27 стихи. 혈기에 속습니다. Мы обманываемся часто из-за гнева, раздражения, извините. 우리가 분을 낼 수 있습니다. Мы можем гневаться. 화를 낼 수 있습니다. Мы можем, значит, разгневаться. 그러나 분을 내어도 해가 지도록 품지 말라 Но 그랬습니다. там сказано, что солнце-то не зайдет во гневе вашем. 여러분 분을 마음에 품으면요 큰 문제가 옵니다. Если вы это оставите у себя в сердце, то придет большая проблема. 빌립보서 3장 18절에 보면 인간관계에서 또 속습니다. К Филиппийцам 3 глава 18 стих мы часто обманываемся в человеческих отношениях. 여러분 빌립보 교회가 어떤 문제로 자꾸만 어려움이 왔습니까? Вот в филиппийской церкви из-за какой проблемы постоянно приходили трудности? 교회 안에서요 사역자들이 자꾸만 이렇게 의견이 충돌되는 거예요. Вот постоянно, значит, работники церкви, они между собой, значит, вот это самое, не могли найти согласия. 사단은 인간관계에서 자꾸만 갈등을 일으켜가지고 시험을 줍니다. Сатана постоянно в человеческих отношениях дает конфликты и искушения. 갈라디아서 2장 20절입니다. Галатам 2:20, 2:19-20 у нас. 여러분 내가 주인이 되면 안 됩니다. Я не должен быть хозяином. 나는 죽었습니다. Я умер. 이미 창세기 3장에 나는 죽었습니다. В Бытие 3 главе я уже умер. 내 주인은 그리스도입니다. Моим хозяином является Христос. 주님이 나의 주인 되시면 창조의 역사가 Если 일어납니다. Господь станет моим хозяином, то будет происходить действие сотворения. 주님이 나의 주인 되시면 물이 포도주가 되는 기적 같은 역사가 Если 일어납니다. Господь будет моим хозяином, то будут происходить такие чудеса, как вода превратилась в вино. 여러분 이제는요 완전 복음이 돼야 됩니다. Теперь мы должны прийти к совершенной благой вести.
대충 복음이 되면 안 됩니다. У нас не должна быть поверхностная благовесть. 완전 복음, Совершенная благовесть. 완전 해방, Совершенное освобождение. 복음 뿌리, Корни благой вести. 복음 체질화. Сущность благой вести. 어떻게 하면 되느냐? Каким образом? 계속 들으세요. Постоянно слушайте. 붙어 있으세요. Вы просто прилепитесь. 여러분이 반석에 붙어 있으세요. Вы прилепитесь к церкви скала. 여기에 진리가 있습니다. Здесь есть истина. 여기에 복음이 있습니다. Здесь есть благая весть. 저는 이제 이번 주간에 말씀 전하면 가요. Я на этой неделе вот проповедую слово и потом поеду. Уеду. 그냥 뭐 때문에 여러분에게 목 터자고 얘기합니까? Ради чего я так говорю, чтобы у меня аж горло болит? 내 사명이니까. Потому что это мое призвание. 여러분이 깨달으면 여러분 때문에 이 나라가 살기 때문에. Потому что если вы поймете, из-за вас эта страна оживет. 명심하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы были внимательны к этому. 여러분 인생의 문제를 이미 알게 되셨습니다. Вы теперь поняли проблему человеческой жизни. 인생 문제에 대한 유일한 해답 그리스도. 여러분은 언약으로 붙잡았습니다. И вы взяли за завет Христос, который является единственным путем разрешения человеческой жизни. Разрешения проблем человеческой жизни. 여러분 안 망합니다. Вы не придете к краху. 이제는 육적인 싸움을 싸우지 마시고 영적인 싸움을 싸우시기 바랍니다. Теперь я желаю, чтобы вы не вели плотской борьбы, а вели духовную борьбу. 승리하시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы победили. 기도하시겠습니다. Будем молиться. 살아계신 하나님 Живой Бог, 은혜를 감사합니다. благодарим Тебя за благодать Твою. 오늘도 저희들로 이 귀하고 복된 자리에 나오게 하심을 Мы благодарим 감사합니다. Тебя за то, что Господь Ты сегодня привел на это ценное и благословенное место. 인생의 문제와 그 문제에 대한 해답을 깨달아 알게 하신 것을 Мы 감사합니다. благодарим Тебя за то, что Господь Ты дал нам понять, Господь, о проблемах человеческой жизни и пути разрешения этих проблем. 예수님을 나의 구주로 영접하게 하신 것을 Мы 감사합니다. благодарим Тебя за то, что Господь Ты дал нам, Господь, чтобы мы приняли Иисуса своим Господом и Спасителем. 이제는 영적인 싸움을 싸우게 하여 주옵소서. Прости, чтобы мы не вели духовную брань. 인간 관계에 서 속지 말게 하여 Прости, чтобы мы 주옵소서. не обманывали в человеческих отношениях. 하나님 앞에 날마다 은혜를 힘입을 수 있도록 역사하여 Господь, 주시옵소서. благослови, чтобы мы, пребывая пред Тобой, ежедневно, Господь, получали благодать Твою. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘.